У нас пока такой, скажем, перерыв от опрыскивания, пока жарко. У нас вот скрыли крышу, перекрывают хранилище заново, потому что в этом году все потекло уже. Вот, решили вообще заново все перекрыть, все сделать. Вот, поэтому вот такое у нас сейчас здесь. И сейчас вот самое интересное. Все, хотел подняться, вот поднялся. Было тоже старое хранилище. А сейчас у нас вот так вот здесь. Тут было вот такое самое хранилище, такое же самое, полуподземного типа. Надеюсь, будет строить новое.